Все хорошо. Я еще не сказал. Я еще не. Вот часто мы знаете, я вот это, кстати, прям обучалась для его деток. Мы думаем, что мы знаем, что другие знают о нас. На самом деле папа показал картину, он говорит, мне нравится, когда каждый находится в свободе. Даже, то есть я смотрю, и он мне показывает, что, сынок, вот у меня вопросы к нему, да, ну как, он задает мною себе, помните, я вчера чуть касался, он задает мною, провоцирует меня своими вопросами, ведя в свои ответы. И для меня вопрос, как должна выглядеть церковь, ну, слово должна не совсем корректно, потому что это про движение духа. Она точно, как бы она ни выглядела, она не будет похожа на что-то даже движимое в духе. То есть церковь Духа Божьего в Самаре не будет похожа на церковь, которая движима Духом Божьим в Сочи. Не потому что, просто потому что это про его дух. Это не про, это про его эксклюзивность. Это про его индивидуальность. Как мы можем быть чуть-чуть похожи, но наша ДНК или наши отпечатки пальцев совершенно отличаются от всех миллиардов людей. Понимаете, да? Вот его индивидуальность. И я вот смотрю на все это, и мне папа говорит, все хорошо. То, что они общаются, все хорошо. Кто-то хочет вовлекаться, окей. Просто и вот как раз через чувствование мы сами органически вовлекаемся в единство. Не через чувство долга. Потому что сейчас же музыка играет, давайте не будем говорить условно. Я вижу такую картину, папа про свободу процесса, и все равно мы неизбежно вовлечемся, но мотивом любви и единства, а не мотивом чувства долга и необходимости. Поэтому все свободны и вообще, вот как чувствуете, будьте сегодня вместе. Сегодня Бог вас тоже будет высвобождать. Потому что вы уже высвобождены. Он будет просто вас проявлять и делать то, что вам хочется. Потому что вот эта мнимая иллюзия того, что мы нуждаемся, они не нуждаются. Знаете, вот эта вся идеология. Мы все нуждаемся в Его Слове, на том мы и вместе, как тело, функционирующее под главой Христа. Поэтому освобождайте Словом. Я нуждаюсь в Слове. Он говорит мне лично, да, но если он создаст эту картину говорения из разных пазлов, я буду в восторге. Но мне так хочется, я открыт к этому, поэтому не оставляйте его движение внутри вас в молчании. Хорошо? Хотите общаться? Да. Если тяжело, ага. Ко мне претензии, круто, замечательно. Ага. Хотите вместе, да, будем? Вам комфортно здесь или чтобы все слушали? Нормально или вы за мной? Ага. Ну, может, да. Хорошо. Просто это про семью. Можно, чтобы все слышали? Нормально? Вы сажитесь сюда, я чуть-чуть. Да, вы... Короче, кому нужно, пересядьте. Кто не слышит, передвиньтесь. О, микрофон можно? Вот. Техника. Раз. Хорошо. Ну давайте так просто, да. А я буду отвечать. И пусть там все догадываются. Пусть каждый придумает свое развитие событий. Да. Круто. Спасибо. Сразу благодарю вас за вашу искренность. Извините, что перебиваю, слушаю вас внимательно. Ежа закинул. Отлично. Я рад за вашу. Ага. Тяжело? Можно здесь остановимся? А как вы определили, что это про тяжесть, а не про легкость? То есть я виноват, что вы не можете сказать Иисусу. А все наоборот. Вы просто сказали, претензия есть. Ой, как мне это нравится. Все правильно, все на меня, я виновный. Да, ага. Ну скажите, это сыграло какую-то роль сейчас в вашем, что-то повлияло на вас? Ага, круто. Папа, спасибо. Да. Ага. Ага.
Ага. Я вот это вчера поняла, и просто что-то мне так... Вы это спровоцировали? Да, А да. я сейчас не совсем понимаю, это про хорошо в вашем взгляде или про чуть-чуть не понимаю, куда ведете вы. Приведите меня в точку. Хорошо, потому что исцеление, оно идет через боль. У меня А, это у кого так? Это у всех. Нет, это у меня не так. Вот смотрите, сестричка, круто, что мы с вами общаемся. Смотрите, только что я об этом сказал. Сестричка сказала, я знаю, что вы сейчас скажете, помните? Ну, вначале. Я сказал не совсем то, что вы ожидали. Послушайте, любимые, это уже все началось. Никогда Женя начнет петь, начнется. Это не про формат какой-то определенный, любимый. Он уже удивительную работу делает. Вообще вся наша жизнь это все сплошное служение. Кто смотрит так? Но если он тобой ходит, и он говорит, я вселюсь в них, то что? То я ходящий, это он ходящий во мне, это сплошное служение. Но если кто-то боится, что он кому-то не служит там, и так далее. Вы говорите, знаете, все так думают. Напомните, как вас зовут? Татьяна. Татьяна думает, что все думают, как Татьяна. Так врачи говорят, что О, исцеление через боль. врачи еще говорят. Есть Татьяна и врачи, и нас на основании мнений Татьяны и врачей все думают, как они. А уже не все, как все, и все не все. И здесь точно нужно исцеление. О, папа меня сияет сейчас просто своей радостью. Ага. Брат, так не хватает. Масла, брат. Брат, все подождет. Врачи написали. А врачи? Это как вчера, я говорю, кто-то написал там, я как апостол. Могу сказать, что в этом собрании духа нет. То есть апостолов как будто бы есть Тоже врач. тоже врач. Ну, хоть и врачи. Одно лечит, другое калечит. Любимые, вот сейчас какие-то вещи папа затратит. Мне так нравится не понимать, что он будет делать. Но мне так нравится вовлекаться в его работу, которую он делает. Еще раз повторюсь, это я говорю от вашего имени ему. Мне так нравится, что я не понимаю, что будет делать Бог. Но и мне так нравится вовлекаться в его работу, которую он делает. Тебе не нужно все понимать, что делает Бог. Тебе нужно наблюдать и вовлечься, когда он что-то делает. Что я вижу здесь сейчас, да? Вот эта ограниченность нашего понимания, о которой я всегда говорю в лице себя, это не про вас, про меня. Я ограничен. Вы безграничны. Я ограничен. Я. Большой, но ограниченный. Больше всех визуально, но супер маленький в ограничениях. Если я так думаю, это не значит, что все так думают. Практически все думают иначе чаще всего. Но когда я думаю, что все думают, как я думаю, то тогда каждое мое слово, которое я говорю, я думаю, воспринимается в правильном контексте. Или в контексте того, что я хочу донести. Вчера сказал мне Иисус, говорит, вот ты меня, конечно, бомбанул. Я вчера сказал, Иисус, ты террорист, помните? У меня папа сегодня меня так строго поправил. Он говорит, ну это ты, то, что ты имеешь в виду, люди не могут понять иначе. Происходит искажение, да, когда я говорю, что он стены рушит, цветы, я такую ляпнул фразу, и папа говорит, ну ты прям, когда вы чуть-чуть поближе станете, там, ты можешь, в плане ощущения, восприятия, мы и так близки. Папа может быть ближе или дальше? Он же во всей полноте. Помните песню «Дух Святой, приди»? Ну, нет, я не против, я на этих песнях рос, меня не благословляли в той локации моего пребывания. И как-то, если я помню, на одном служении я стою и смотрю, кого-то накрывает просто, там, слезы, сопли, колени, пол, лежать, вставать, вот прям. Как по мне, вот Дух Святой его накрыл, просто так много и Духа Святого. Я говорю, папа, почему?
как там написано, не мера, помните, принцип Писания, не мера, Бог дает Духа Божьего. Знаете, как я его воспринимал, это слово? Типа вот ему КамАЗ насыпал, потому что он вывез КамАЗ, а мне вот в кармашке только налил. Я говорю, папа, а почему ты так наливаешь? Он говорит, послушай, я не мерой даюсь, я не про меру, я не мешок святости, я не КамАЗ и даже не лайнер, я личность. А твое обнаружение меня, вы не можете, вот я тот, кто я есть. Нету больше Сергея, нету меньше, есть больше взаимоотношений, есть больше диалога, есть больше познания сердца Отца через диалог, в котором звучат вопросы, на которые есть ответы, а не догадки о Боге, потому что когда мы думаем, что все так думают, то мы уже заблудились. Ведь о Боге вы думаете не как я думаю, ничего страшного нету. Мы смотрим всегда сквозь призму своей ограниченности. Да, Его безграничность в нас, а Он на это, он на то и пришел, чтобы растянуть нашу ограниченность своей безграничностью. Есть новые меха, способность растягиваться. Есть ветки, которые разрывают новое вино. Новое вино не вливается в ветки меха. Новые меха – это способность слышать, что Он говорит в отсутствии нашей утвердительной позиции в контексте этого диалога. Иисус рассказывал, все время учил, объяснял. И даже в этом случае 24 стих, вчера мы читали Марка. Богатому тяжело войти в Царство Небесное, нежели верблюду войти можно войти. А что тогда он говорит о спасении? Ученики воспринимали, что Иисус говорит о спасении. Я не довел эту тему, и не нужно было, сегодня есть время. Интересно кому-то, почему такая... Помните еще раз, кто не был вчера, чтобы он включился? Можете открыть это местописание еще раз? Я открою сейчас. Я потом выключусь, ты включишь. Ты можешь? Если что, смотри, просто сам как замотал. Да помните место Писания вчерашнее? Это была Марка? Угу. Приходите, включайтесь, мы все нормально, в свободе, подключайтесь к нам. Мы уже подключились к вам. 10 глава Марка. Какой-то 24 стих, по-моему, да? Я так чуть-чуть буду, может быть, ходить. Чуть-чуть. А вот давайте чуть раньше пойдем. Видите, здесь, оказывается, отсюда все повествование идет, да? 13 стих, Марка 10:13. Приносили к нему детей, чтобы он прикоснулся. К ним ученики же не допускали приносящих. Увидев то, Иисус вознегодовал и сказал: отпустите детей, приходите ко мне и не препятствуйте им, ибо таковых есть Царство Божье. Иисус говорит: ребята, смотрите, я сейчас кое-чему хочу вас научить. Научение — это всегда про говорение. Вера от слышания, а слышание не от слова Сергея, не от слов пастора, апостола, Божьего слова. Ребята, почему вы меня не слышите? Иисус, как бы понимаете, что Он говорит? Ребята, просто слушайте меня. Не делайте умозаключений, задавайте вопросы, если у вас есть вопросы. А мы что делаем? Это он вот это имел в виду. Ну часто же мы так делаем. И мы попадаем мимо. Он говорит: я хочу сейчас вас научить ходить небесами, как вы ходите землей. А мы про спасение. Наша зона страха, как бы нам вообще хотя бы спастись.
Он им о Царстве Божьем, он говорит, ребята, ваши имена записаны в книгу жизни. Вы то, кто вы есть. И поэтому бесы убегают. Бесы повинуются. Понимаете, их уровень все время уничижения себя. Бесы повинуются. Он говорит, на что ты смотришь? Вау, меня повысили. Да я рад за тебя. Но Бог хочет тебя. Квантовый скачок. Давид, царство. Давид, царство. Пастух, царь. Пастух, управление. Да будет вам по вере ваше. Окей. Нравится так, окей, давайте пойдем такой путь. От недостатка ведения гибнет мой народ. Бог не виноват, что мы находимся там, и мы находимся. Потому что папино сердце так сильно заинтересовано нас перевести совершенно в совершенные обстоятельства. И я не про отсутствие болезни в момент времени. Я про исцеление, которое неизбежно приходит на болезнь. Голиаф – это удивительная причина квантового скачка Давида. Удивительно. Давид увидел это как трамплин. Она всегда останется проблемой. А если для тебя болезнь?